Увага, йде операція. А це значить, що весь багатотисячолітній досвід теоретичної та практичної медицини, включаючи персональний досвід фахівців центру, тепер сфокусований серцем, мозоком та руками хірургом. І від того, наскільки він здатний все це зібрати, точно визнати оптимальний шлях операції, втілити всі знання вміння в одну єдину операцію. Багато в чому залежить і її фінал. А її фінал це доля людини на землі. Доля громадянина в країні. Так, йдеться про хірургів вищого гатунку. Вони що зветься імена. Але і на цьому ступені лікар не господь Бог. Хоча і багато тих, кого вони колись врятували, все життя називають їх богами. Раніше б звернувся пацієнт. Раніше б. Ми знаємо, що ви один з тих вчених і теоретиків і практиків медицини, які не зупиняються на тому, що вже накопичено наукою і практикою. що ви, Хтось сказав навіть, що ви революціонер в медицині. У цьому напрямку є якісь наші власні вічизняні новації. Так, от нами розроблені нові малотравматичные и малоинвазивные методы, способствующие, можно сказать, производству таких микроопераций, которые значительно улучшают функцию печени и в то же время предотвращают развитие таких грозных осложнений, как кровотечение и энцефалопатия. Эти методы, они относятся к хирургии малотравматичной, малоинвазивной хирургии и основаны на в применении в разработанных последние, 20, последние десятилетия методов эндоскопической и... Эндоскопической хирургии, когда э, в, можно ввести специальные инструменты в просвет полового органа и произвести э, там операцию и в, достичь э, очень хорошего результата. И, нарешти, вот наши глядатели, я уверен, они заинтересованы в такой потому что они хотят, э, жить и жить здоровым. Взагалі запобігти якоїсь мікротравми і травми неможливо. Таке наше життя. Що робити, от коли ми кажемо, щоб о, діти не хворіли на коклюш мороз морозний день, хай вони побудуть вдома. Що робити, щоб о, запобігти, наскільки це взагалі можливо, от цієї біди? Ну, в общем-то, это должна быть высокая культура населения, то есть люди должны избегать каких-то микротравм, травматизации должны помнить о том, что большое количество токсических продуктов могут вызвать такие изменения в печени, которые приводят к циррозу. Это неконтролируемое употребление лекарственных препаратов, это неконтролируемое употребление токсических каких-то э, веществ, э, допустим, если человек работает на вредном производстве химическом, это лаки, краски, фенолы, тоже способствуют возникновению э, цирроза печени. Это э, какое-то ограничение... Э, в, так, э, снижение риска каких-то половых контактов, потому что и половой контакт может привести к с незнакомыми людьми, может привести к передаче гепатитов половым путем. Это тоже очень важно помнить об этом, и люди, как бы предотвращая себе от возможности заражения такими грозными заболеваниями, способствуют снижению риска появления таких осложнений, как цирроза печени. Самое разное, зазнаться, рассказывают потом пациенты про то, что бачили под наркозом. І своє одужання, і далеких предків, і далеких нащадків. Одного вони не бачать під час штучного сну, що в усьому світі, навіть в багатих країнах, летальність, тобто смертність за причин шлунково кишкових обширних кровотеч з цього приводу дає такий жорстокий показник до 35%. У спеціалізованих центрах, і, зокрема, в нашому, у цьому Одеському. Слободці до 1017%. Ось той мінімум, до якого знизила цей відсоток воля та знання лікарів, їхні навички та прагнення перемогти хворобу. Але печінка тітка складна, капризна, протирічна, потребує до себе уваги та поваги. І тут роздуми наші повертають нас до початку сюжету. А чи ми? Ми самі поважаємо її а також серце, легені, шлунок, нирки і все-все-все, що складає в кінцевому рахунку таку махіну, як особистість, таку махіну, як організм людини. Чому, як діти, граємо цього у життя і віримо в лікарів геніїв які в разі чого врятують, мов, Боги? Знаєте, на лікарів, сподівайся, безумовно, але сам. І нарешті по скрипту після сказаного. Якщо все ж таки е, людина от, слухає, бачить нас, і щось таке заподозрила, щось таке відчула в собі. Перш за все, що вона має відчути, щоб е, припустити, що в неї от гепатит, і що їй треба робити. нужно помнить, что лечение больных с циррозами, печени, с хроническими гепатитами, это люди, которые страдают этим этой, этой заболеванием, они должны обращаться постоянно квалифицированно к специалистам для того, чтобы находиться, наблюдаться специалистами. Как говорили раньше в советское время, находиться на диспансерном учете. Что это как бы приведет к снижению возможности возникновения таких грозных осложнений, как кровотечение и к смерти больного. А, и, а факторами, которые как бы должны натолкнуть их на такое на такую мысль. Это боли в животе, это какая-то утомляемость, это изменение характера цвета мочи, это кожные покровы, склеры иногда бывают с желтизной, это отеки на ногах, отеки под глазами, тоже говорят о какой-то увеличении объема живота, говорят о том, что что-то не, не в порядке с печенью, и это может привести к развитию необратимых изменений со стороны печени и привести к, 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 к развитию к, к такого грозного заболевания, как цирроз. А хирургические методы лечения, это, в общем-то, мы при, применяем это уже как бы на, в, тогда, когда все консервативные методы лечения, они исчерпаны все медикаментозные лечения, она уже не дает эффекта, мы применяем оперативные методы лечения, направленные на продление жизни, это операции на, по остановке желудочных кишечных кровотечений, операции по уменьшению объема живота, уменьшению ацетической жидкости в животе. Это операции, направленные на улучшение микроциркуляции в области в печени и создающие лучшие условия для регенерации печени. Надо помнить еще о том, что печень ⁇ это единственный орган, который хорошо регенерирует, хорошо восстанавливается. И даже образно сравнивают ведущие гепатологи в мире, сравнивают печень когда говорят о печени, приводят старую мифологию древнегреческую, что Прометей, который отдал огонь людям, был прикован богами к скале, и был послан орел, который выклевывал ему всю печень каждый день. И на утро орел вновь прилетал, и опять эта вся печень была целое и новое. То есть это единственный орган, который хорошо восстанавливается. Но нужно, нужно создать условия, нужно обращаться к специалистам, надо проводить раннюю диагностику, чтобы можно было успеть что-то сделать и продлить жизнь больному. Иногда это самое звернение до лекарев, даже высшего катулку, даже тех самых боев медицины, запизднивается. «Шановный, любит». Не гайте варне часу, бо життя доводить. Після всього все одне доведеться звертатися сюди, до справжніх високих професіоналів-лікарів. Чи не краще, чи не розумніше – це робити одразу ж і вчасно. Як гадаєте?